Для совести своей служу мишенью, и не хочу от этого бежать. Душа готова к самоочищению, я постараюсь просто не мешать. Мыслью назойливой чешется темя, на очевидное жаль тратить время. С кем буду спорить, с кем соглашаться, мне бы сначала с собой разобраться. Я нашел что-то, что назвать трудно, поглядишь просто, объяснять нудно. Каждый сам, видно, осознать должен, что в нем солидно, в чем он ничтожен. Но прежде чем капну куда-нибудь ядом, дайте-ка гляну, кто со мной рядом. Кого обижу, если так мерю? Только что вижу, только в то верю. Случаются странные вещи на свете, то звери, как люди, то люди, как дети, которых от маминой сиськи отняли, кому на роль нянек придурков наняли. А кто лжет народу, пасть рвет снова в борьбе за свободу грязного слова. Странное чувство, ну и семейка, даже искусство в виде ремейка. Никто не в обиде, для звезд строят фермы, чувства льют в виде крови и спермы. Но это все ладно, пусть тешатся дети, ведь есть и конкретная глупость на свете. Расскажу детям, чтобы знать внукам, по каким бедам, по каким мукам праотцы наши нам несли волю, чтобы жизнь краше всем дала долю. А теперь что же и чего ради? На моем ложе разлеглись гады, зол вожак стада, не иду в ногу, голос из ада вопьет к Богу. Кто ограничен, строит границы, мир обезличен маской убийцы. Разность религий всех разделяет, а что там, где интриги все прохиляет? Разных религий обрекли догмы, этих на битвы, тех на погромы. Каждый в свой угол тащит убогих, так четвертуют единого Бога. Счастливы черти, мир изувечен машиной смерти, чей движок вечен. Религии всех краски, верьте, не верьте, лживые маски бабушки смерти. Но страшная мысль стала очень конкретна. Что, только смерть в нашем мире бессмертна? А как же все мы, я и ты, все, кто дышит, друг друга не слышим, а кто нас услышит? Нас же несложно окунуть в радость, когда все можно, только не гадость. Только что гадость? Культ разных мнений снова опустит мир на колени. Телом жить стану, отвяжу душу, но болят раны, потому трушу. Не надо идиллий мне тех, что от кражи, деньги, любовь или трон царский даже. Ведь царевичи, королевичи, кем когда-то был мир покорен, шли и падали, ведь и падали в бесконечную пропасть времен. А может, стоило бить кровопийцу, тем строить стоило, кто жить в них стремится. Остальные, все люди, народы, благословят диктатуру свободы, где нет подлости и преступности. Бог один у всех и без глупости. Все счастливые, все любимые, все красивые и немнимые. Свобода не право, я жить так обязан, я ею одной с человечеством связан. Лучше всего это все понимаю, когда что людям готовлю, то с ними съедаю. Только свобода мне правду покажет, только она все пороки накажет. Думаю, скоро поймут даже дети, и несправедливости нету на свете. Лишь то, во что веришь, все не напрасно, лишь то, что умеешь, делаешь классно. К примеру, простую природу распутства я из порока бы вывел в искусство. Как же нам просто всем миром подняться и друг от друга душой полоскаться, и осознать, что лишь вместе, поверьте, мы обретем и любовь, и смерти. Есть вещи, о каких не говорят, их чувствуют и берегут как мудрость, а я, как все, сам выстроил свой ад, забыв, что всюду рай, любовь и юность. Ой, даридай, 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 даридай. Ой, даридай, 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 даридай.